Всем привет, гости моего канала. И сегодня хочу сделать для вас такой расклад. Будем искать мужчину для вас, да, для отношений. И каждый вариант будет у нас отдельная колода. То есть первый вариант, второй вариант, третий вариант. Хочу сразу вам сказать, что это общий расклад. Он не может 100% резонировать с вами, да, но и даже если такое случилось, то это в очень редких шансах, потому что людей много, и все судьбы просмотреть просто невозможно на 3 вариантах, вы должны это понимать. И если вы понимаете, что расклад с вами не сходится, вам как-то не резонирует, то не смотрите видео. Выбирайте либо другой вариант, либо другое видео. Не перетягивайте судьбу на себя никогда и ничего. Это ничем хорошим для вас не закончится. Хочу поблагодарить вас за ваши лайки, комментарии, за подписки, за просмотры. Мне очень, правда, приятно, что вы мне доверяете, что смотрите. Предлагайте вообще темы для раскладов. Буду снимать то, что вам больше хочется, то, что вам больше нравится. Надеюсь, все уже выбрали свой вариант. 1, 2, 3. И давайте начинать с первого варианта. С первого варианта. Так, наверное, я буду смотреть по неделям, да? Давайте по неделям посмотрим. Первый вариант. Мужчина для отношений. Кто он будет, когда он будет и с чем придет. Так, давайте смотреть. По неделям. Первая неделя. Вторая. 3 недели. Смотрите, девочки, здесь у вас еще рыцарь пентаклей, но мы не смотрим рыцарей. Больше интересно, конечно, королей посмотреть. Поэтому вот, 3 недели ждите своего короля. Огненного знака зодиака. Овен, лев, телец. Мужчина к вам идет. Ну, примерно 3 недели, да. Может быть, месяц. Должны понимать, что сроки это тоже размытое такое понятие. С чем к вам идет? Смотрите, ну у человека здесь разбитое сердце, да, то есть он мог выйти недавно из отношений, либо просто даже у него не сложились какие-то отношения с девушкой, поэтому он хочет найти себе счастливые отношения. И, скорее всего, в вас он увидит как раз-таки ту девушку, да, ту девушку он увидит в вас, с которой бы он хотел построить как раз-таки эти счастливые отношения. Но, да, смотрите, первое время он вас будет скрывать, он вас никому не будет показывать. Скорее всего, просто из-за того, что он будет бояться, да, что вас уведут у него. Но он хочет, он захочет с вами серьезных отношений. То есть, ну, какое-то время, да, может быть, вы как-то тайно повстречаетесь, но потом он поймет, что вы та девушка, с которой ему нужно построить отношения, да. Он будет к вам сам проявляться, звать на свидание, оказывать знаки внимания, да, смотрите, даже любить вас, ну, прям реально, у него будут чувства к вам. У него будут к вам чувства. Но он может хитрить, обманывать вас в чем? В том, что, ну, знаете, сейчас скажу. Он может хитрить в том, что... Сейчас. Ну, да. Здесь больше про то, что он может вас обманывать с тем, что... Ну вот, я сегодня приеду, а на самом деле он не приедет. Скажет, что у него дела, но просто из-за чего он может так делать? Ну, из-за того, что он сам по себе такой человек, да, он не особо активный сам по себе. Поэтому смотрите осторожно вот на этот счет. Он может вас куда-то звать, но не приезжать там. Сказать, ой, а я там забыл. Или, ой, а у меня вот срочные дела, давай отменим. Может в этом хитрить, но в целом у него открытое сердце, но из-за того, что у него был такой негативный опыт в отношениях, он может
ну, как-то себя вести, знаете, ну, вы поймете это, вы поймете реально, что у него такое состояние тяжелое, да. Он еще сам первое время, вот я же говорю, почему он вас будет прятать, почему он не будет о вас говорить там своим друзьям, знакомым и так далее, просто потому что он не будет понимать, тот ли вы человек, да. Он может считать там, блин, ну вот она меня сейчас опять кинет там или как-то обманет, то есть, ну, не будет вам доверия, понимаете, но это в принципе, да, норма, сразу не доверять человеку, но у него вот это из-за того, что он побывал вот в таких вот отношениях странных, да, но я говорю, со временем здесь у него происходит трансформация, он поймет, что вы тот человек, за которого ему нужно будет держаться, ну, вас будет ревновать, пипец, короче, да, ограждать вас от других людей, вот. Даже знаете, что здесь может быть? Здесь может быть такое, что он будет тупо закрывать глаза на какие-то ваши там изъяны, на какие-то ваши там проявления неправильные, как бы для него, да? Вот по сути. А на самом деле он просто не будет этого замечать. Он будет считать, что вы та самая, с которой он должен прожить всю свою жизнь. Да. Вот такой вариант получился первым. Хороший мужчина к вам идет, девочка. Не упустите. Первый вариант. Так. Второй вариант смотрим. Мужчину. Когда придет, кто, зачем и почему. Так, по неделям смотрим. Короля ищем. И девочки на втором варианте. Восемь недель, 2 месяца примерно, выходит к вам король пентаклей, земной знак зодиака, Козерог, Дева, Телец, мужчина. 8 недель, ну, 2 месяца примерно, ну плюс-минус, да, вы должны понимать, что сроки это дело такое, неточное все-таки. С чем к вам приходит, кто этот человек? Считает вас императрицей. Ой, считает, что вы пара. Хочет с вами интимной какой-то связи, близости, да. Может быть, кстати, ваш бывший, либо, ну, просто мужчина, который очень такой властный, грубый, да, ну, который не умеет проявлять свои эмоции, чувства. Такой мужчина. По дьяволу интересно, вот что у нас здесь такое. Ну да, вот интим, я же говорю, он хочет с вами интима. Вы знаете этого человека? Нет, мне кажется, вы не знаете этого человека. Это новый какой-то, где вы познакомитесь? А, нет, вы знаете этого человека. Скорее всего, у вас даже были с ним отношения какие-то. Вот, это ваш бывший. Ну, вот это по королю мечей, это ваш бывший. Ну, скорее всего, да, который не проявляет к вам сейчас никаких знаков внимания. Возможно, у вас вообще сейчас разорваны отношения, ну, общение, отношения, да. Зачем он к вам приходит? Он понимает, что он без вас не может, что он вас любит, вы его единственная любовь всей жизни. Ему очень тяжело от этого вообще понимать, что вы не вместе. Придет к вам с позиции лидера, что я там, ну, знаете, изменился, я взял всю ответственность в свои руки, больше там какого-то негативного проявления в твою сторону от меня не будет, но при всем при этом он выступает здесь пажом мечей, то есть он достаточно легкомысленный сам по себе человек, и
Ну, верить ему нет какого-то смысла. Вы здесь королева Пентаклей выходите, да, вы можете быть земного знака зодиака, либо же просто, то есть, смотрите, вы постоянно выходите парами, либо же вы просто стабильная девушка, которой все есть, и, в принципе, вам, ну, не нужен мужчина в данный момент. Да, потому что, смотрите, вы сами в какой-то клетке находитесь. Вам, вот, я же говорю, вам как будто мужчина вообще не нужен в данный момент. Вы понимаете, что отношения вас связывают какими-то, может быть, там обязательствами, да, зависимость вас вводят. То есть вы понимаете, что вам пока что одной хорошо вообще, и вам этот мужчина нафиг не нужен. Но мужчина здесь, смотрите, приходит для любви, да, исправить какие-то ошибки прошлого. Но это, в принципе, ничем хорошим как бы не заканчивается, то есть это в любом случае будет поражение для обоих, должны это понимать, да, то, что вам, ну, как бы и вместе хреново, и порознь вам тоже может быть фигово. Можете, кстати, где-то пересечься, ну, может быть, в клубе, либо в какой-то общей компании, друзей, там, да, вот вас кто-то позовет, и он там будет. Ну, чисто по случайности. Смотрите, может произойти какой-то конфликт из-за того, что мужчина не действует, да. Либо вы ему здесь все высказываете при этой встрече, ну, там, что он вам плохого сделал, да, как вам тяжело было, ну, понятно, да. Либо вы здесь на него будете... Ему будете высказывать то, что он какой-то пассивный, который ничего не делает. Вообще в целом по жизни. То есть, да, вы здесь вот выходите по силе, то есть вы сами по себе сильная девушка, сильная женщина, а он здесь девятки кубков. То есть человек, который, ну, как-то достиг какого-то уровня комфорта, и все, и он из него не выходит. То есть он находится в этой точке, как будто ему все зашибись. Вот, я же говорю, здесь может быть реально прошлое. Да, бывший ваш. И здесь еще идет такой момент, что из-за чего еще вот, да, конфликт? Из-за того, что вы понимаете, что он не может найти баланс между какой-то вот ребяческой позицией, да, позицией какого-то ребенка и вами. Ну, то есть, как бы, сейчас. Ну да, вы здесь могли говорить ему, вот, давай там построим какой-то, ну, какой-то бизнес, станем партнерами с тобой именно финансовой, господи, финансовой сфере, да, вот что-то будем делать вместе, ну, какой-то бизнес, может быть, вместе откроем, или хотя бы какое-то дело там начнем и так далее. И здесь человек вообще не взял в свои руки вот это, и вы понимаете, что баланса какого-то не будет, то есть он всегда останется вот этим ребенком, даже ради вас он здесь не меняется, то есть вы это прекрасно понимаете. Да, ну вот, смотрите, видите? То есть он здесь как шут выходит. И ему от этого очень даже приятно и хорошо. То есть он, в принципе, ничего не хочет менять в своей жизни. Хотя он считает себя императором, то есть. Да, вам от этого грустно становится, ну, потому что вы разочарованы в нем просто-напросто. Вы хотели видеть рядом с собой императора, который покажет вам все, что есть в этом мире, ну, условно, да, будет, который вам помогать, и на самом деле он просто там шут гороховый, который ничего не стоит. Вот и все. Вы здесь можете быть еще королевой мечей, да, то есть девушка такой жесткой, хотеть там, может быть, даже прям, ну, достаточно официальных отношений, может быть, брака, да, но он здесь вот себя так повел, что он не захотел просто-напросто двигаться с вами вперед. Да, просто потому что вот он ребенок, я вам еще раз говорю, то есть у него какая-то детская позиция здесь на втором варианте, он не хочет брать ответственность за себя, за вас, за свою жизнь и вообще что-либо менять, то есть он находится в какой-то зоне комфорта, которую, ну,
который ему нормально и все. То есть он ничего не хочет здесь делать, в принципе. Так, второй вариант. Спасибо за просмотр. Спасибо за просмотр. Так, третий вариант. Давайте смотреть, что у вас. Какой идет к вам мужчина? Третий вариант. Понедельно. Понедельно. Так. Смотрите, 3 недели, месяц к вам выходит король кубков. Это водный знак зодиака. Это кто у нас? Рыбы, раки, скорпионы, да? Зачем? Зачем он приходит в вашу жизнь? Троечки. Давайте посмотрим. 3 недели, месяц. То есть, ну, должны понимать, что сроки это такое понятие неточное. Так, давайте смотреть. Он придет к вам, чтобы поставить какую-то точку, что-то решить, какой-то вопрос. Да, у вас здесь будут разборки какие-то. То есть при всем при этом он придет сам к вам первый и будет, ну, конфликт. Ну и прям чтобы конфликт, да, как вот по рыцарю мечей. Здесь больше он придет, чтобы разъяснить какую-то ситуацию, от которой ему очень тяжело в данный момент. Он может думать там, да, ну просто ситуация какая-то между вами произошла, в которой он хочет разобраться, поставить точки над «и». Может быть, знаете, здесь такой вариант, что он, ну там, ушел из дома, к примеру, ну просто к примеру, и он хочет понять, хотите ли вы вообще с ним отношений в данный момент или не хотите. Да, смотрите, отшельник выходит, значит, скорее всего, у вас была какая-то пауза в отношениях. Блин, у нас что-то сегодня все бывшие, да? Не помню на первом варианте, что было. Вы, скорее всего, здесь не поддерживаете отношения, и он здесь приходит для того, чтобы выяснить вообще, хотите ли вы с ним отношений в дальнейшем или нет. С примирением приходит, да, он приходит с примирением, то есть он сам хочет счастья с вами, хочет помириться. А вы хотите? Ну, как-то вам особо-то это не интересно уже, просто потому что вы находитесь в какой-то своей стабильности, в зоне комфорта. И как будто вам этот мужчина уже это и не нужен. Да, вы от него как-то отнекиваться будете. Хотя при всем при этом вы видите в нем какой-то потенциал, семью. Ну, что он сможет с вами построить семью, но в данный момент вы от него закрыты. А почему такое двойное, ну вот, понимание? Ну, потому что он очень долгое время пропадал, то есть его не было очень долго рядом с вами, скорее всего. Либо он сам по себе просто мужчина такой, находится в состоянии жертвы, да, не берет лидерство на себя, то есть он, ну, как бы сказать, боится, да, быть хозяином в доме, ну, условно, да, в отношениях, в доме и так далее. Шанс. Он ваш шанс на что? Ну, вот, шанс. Он в денежном плане, он вам как бы нужен, потому что он будет вам помогать, но при всем при этом здесь, смотрите, разбитое сердце вам выходит. Может быть, еще король пентаклей здесь мужчинка. Либо он просто стабильный такой. Ваш муж, кстати, может быть здесь. Либо мужчина, который умеет зарабатывать деньги, да, то есть стабильный, у которого там, возможно, свой бизнес есть и так далее. Смотрите, он ждет. То есть он ждет чего? Он ждет понимания, как к вам проявиться. Ну, то есть он думает. Он думает, как бы к вам так вот проявиться, чтобы вы его приняли и не отшили. А зачем ты приходишь? Ну, у него есть какой-то интерес к вам. Он вас здесь может любить, считать, что вы его женщина всей жизни, да, но при этом, при всем, вы вместе с ним
в каком-то кризисе находитесь. То есть он здесь выходит легкомысленным человеком. Вот. И знаете, здесь такая ситуация, что вам как бы вместе херово, и по отдельности херово тоже. Вот как было это на каком? На первом или на втором варианте. Вот здесь примерно похожая ситуация, что вы вместе не можете, и по отдельности вы не можете. Зачем он еще приходит? Ну вот, он считает, что вы для него звезда. То есть, да, здесь он вас очень сильно может ревновать. Он здесь прям считает, что вы его судьба, что только вы можете быть с ним. Но при всем при этом он зависим от дьявола здесь еще. То есть он может в данный момент времени находиться в каких-то зависимостях, да, и может лицемерить еще, кстати, вам в лицо говорить одно, на самом деле думать другое. Но здесь вот именно по дьяволу какой-то есть интимный еще к вам интерес. Да, и здесь, кстати, на мужчину могли делать какие-то, ну, обряды, заговоры и так далее, потому что он идет по дьяволу. И еще плюс восьмерка мечей, здесь он в реальной зависимости, либо он просто может там иметь на самом деле зависимость, да, какую-то алкогольную или наркотическую, но здесь он выходит все равно пажом кубков, то есть он здесь, ну, ребенок, который пытается кого-то учить, пытается быть каким-то там показателем традиции и так далее, но на самом деле у него это не очень-то и хорошо получается. То есть, да, он просто не пользуется знаками судьбы, шансами судьбы, которые ему даются вообще в жизни, он ими не пользуется. Он может быть, кстати, еще с похмелья, да, смотрите, жидкости, карта жидкости выходит. Он, скорее всего, либо выпивал недавно, либо в данный момент прямо выпивает, когда я снимаю данный расклад. Может, кстати, находиться с какой-то женщиной, еще королевой жезлов, то есть это огненные знаки зодиака. Давайте посмотрим. Да, скорее всего, это какая-то тайная женщина, которая в данный момент с ним. Зачем тогда? Ну, просто хочет как-то пообщаться, да. Ну, может быть, даже видит в ней какую-то стабильность. Зачем-то так к вам приходит. Но вот здесь тоже как стабильность. То есть, да, у человека, смотрите, колесо фортуны, он просто не понимает, он запутался, человек сам в себе, сам в своих мыслях, не понимает вообще, что ему сейчас делать, и поэтому он не понимает, возвращаться к вам или все-таки попробовать вот этот новый шанс, который, ну, вот, я говорю, огненная, да, девочка, либо попробовать этот шанс, либо попробовать вернуться к вам. То есть он понимает, что если он вернется к вам, то у него будет опять разбитое сердце, да, и все равно у него нет доверия никому, ни к вам, ни к той девушке. Вот такой расклад третий у нас с вами получился, да, третий вариант. Всем спасибо за просмотр, всем пока.